Небылица в киносказке, фантастическая маска, сокращенно фантомас, фантомас кровавый глаз, что пред ним людская сила, как под маской крокодила, скрылся будто от долгов. А угадайте, кто таков? Фантомас! О, Фантомас! Фантомас, кровавый глаз! Породила чудо века в маске злой сверхчеловека. Смотрит он с кинореклам, улыбаясь грозно нам. Сможет страшный Фантомас! Образ ваш! Принять образ Рудника принять сейчас! Я понял, кто это. Ай, под маской той вполне. Он придет таким кремом к моей жене. Фантомас! О, Фантомас! Как не стыдно, а Фантомас! Раз супруги передали, что меня с другой видали, и она разволновалась, три часа подряд ругалась. Я ж прощения не просил, а в одном тогда твердил. Дорогая, с ней в тот раз был не я, а Фантомас. Фантомас, о, Фантомас, нехороший Фантомас. Даром время не теряя, все в кино стремилась Рая, не меняя даже маски, строя всем мужчинам глазки. Но войдя в киноэкстаз, изменила мужу раз, и пошли у ней ребята, ну точь-точь Фантомасята. Фантомас, о, Фантомас, что ж ты сделал? Фантомас, за такую чудо-маску я бы отдал свою каску. Для таких интимных дел я ничего мне пожалел. Только в маске я рискнул, рассуждал пожарник Сава, совратить хоть раз жену у начальника заставы. Фантомас, ой, господин, звони скорее мне, 01. Очень кстати, все в больницу привезли одну девицу. Обстановка просто класс, что не псих, то Фантомас. Медсестра из Шантеклера, главный врач бандит Карвера. А санитар там важный чин, он Фантомас, хуй не винбит, а Фантомас. О, Фантомас, а ты с ума сведёшься к нам. Как-то раз к Марине Влади подошел огромный дядя, прохрипел я Фантомас, и давно влюбленный в вас. А Марина отвечала, я в гробу таких видала, мне ж не нужен Фантомас, мне б Высоцкого сейчас. Фантомас, о, Фантомас, нехороший Фантомас. Ум творять его без толку, чудо-юдо, да и только. А убить так плюнут раз, может страшный Фантомас. Берегитесь Фантомаса и его дурного глаза. Глянул раз, глянул два, и пропала голова. Фантомас, о, Фантомас, к вам придет еще не раз. Фантомас, о,
я выбрал вас. До скорой встречи, Фантомас.